Так, значит, еще раз, Земецкая Елена, в Подмосковье я живу. У меня коротко, результаты есть у моей дочери и у нескольких там, у мужа, например, и у еще знакомого, я на нем тоже испытывала. В плане, что давай, был тот же результат, альт снимает аллергический кашель очень хорошо. То есть, когда начинается вот какая-то пищевая аллергия, и начинается сухой кашель такой, который просто мучительный такой, вот, бесконечный. Вот. И буквально 10 минут кашель уходит. У меня 3 случая таких вот на разных людях. Ну вот и еще один вот по брейну могу сказать, что у меня муж пишет диссертацию, и от одного, очень быстро отвлекался, очень тяжело было ему концентрироваться. Буквально одно дрожже, и я заметила, что он сидит уже несколько часов и пишет, что-то там пишет. И я очень так порадовалась, думаю, работает.